то, что ли. А вы что вы пьете? Пиво, что ли? Водичка. Это водичка? И сундуки хочешь? Не, это водичка, что ли? Это водичка. И сундуки хочешь? Едь давай, блядь, манди. Это похоже не водичка, девушка. Это и сундуки, это водичка. Уже воняет это пиво, девушка. Я с вами нормально разговариваю. Потому что... Я с вами нормально разговариваю, девушка. Это от меня воняет. Нет, вы еще пьяный, девушка. Что, у вас пьяный... Ты что дальше? Не, еще а не указано... Написано, что в такси я не могу ехать, не, пьяный. Еще не указано, это животное не указано. Что я не могу ехать, такси, блядь, пьяное. Ты что, не орите, девушка. Не орите, пожалуйста. Едь, блядь. Да? Да. Значит, ты завтра, блядь, нахуй, уже слов, блядь, водить. У себя, блядь, на родине. У вас что, не указано? Ты сюда что приехал? Работать, работай. Не, у вас что, не указано животное, девушка. Я нормально сказал, нет, вам надо было указать животное, девушка. Иначе я тебя сейчас ёбну, блядь, просто вообще в башку, блядь. Да? Да, блядь, чушка. Ты сейчас охуеешь, блядь. Вот ты сейчас, сука, охуеешь. Ты меня нахуй мразь, блядь, чё я выбил, блядь, из себя. Чёрная тварь, блядь. Не надо оскорбать, девочка. Едь, блядь, нормально, делай свою работу, блядь. Ты чурка, блядь. Азиз бег, блядь. Смешная, что мне свинья, блядь. Я тебе сейчас устрою, ну, Азиз бег, блядь. Тебя завтра тут нахуй не будет, блядь. У меня муж работает в прокуратуре. И сегодня ты, тварь, нахуй, туда уедешь. Азиз бег, блядь. У тебя есть разрешение вообще на работу в России? Ты кто вообще? У тебя есть гражданство российское? У тебя права российские, ты чурка, блядь, черная. Девушка, не надо так. У вас что, пиво? Девушка, не надо пить. Едь. Ты вообще правила знаешь, долбоеб? Ты должен на круг заходить, блядь, с левого, вообще-то, края, блядь, а не со второго. Долбоебина, нахуй. Ты права, блядь, нарушаешь, в курсе, да? Ебланище, блядь. Я еду нормально, девушка. Алло, Зань, привет. Ну, короче, мы...